Диас, машалла, я искренне рад за Диаса. Почему? Потому что у Диаса в последнее время не получалось. Я говорю, Диас, у тебя все получится, все впереди. Показали результаты. Самое главное, чтобы вы не расслаблялись. Еще 2 турнира впереди завтра и в Дрездене. Вы можете с 3 медалями приехать домой. Это будет альхамдулях. Это вот и по максимуму из 100% 99% вы выполните. Кто боролся в первой половине дня? У вас не хватило уверенности. Я вам говорю, очень сильные. У вас есть возможность стать чемпионом. Я сказал в начале дня, утром сразу. Повторил после разминки. Если действительно у вас сегодня есть желание, вы выиграете. Если действительно есть, она у вас была, значит, недействительно. Ернур бился. Вышел такой соперник, бился, дрался, не получилось. Мага. Где-то из-за неопытности, из-за того, что не хватает навыков, но не получилось.